на самом деле есть гостевая э, гостевой домик, и мы даем возможность приехать переночевать. Это у них маленький. самый большой комплимент. Да. И для меня тоже. Это... Ну, когда я с ними там да, иду с стирами. Здрасте. <сосы> Вы нарядились, все красивые. Да. А мы и так красивые. Да. Но пока у нас тут... Ну, у вас игрушек, у вас места нету. Куда же это <сосы> <сосы> все склады? <сосы> так, спасибо. Как, как игра... О, школа. ну естественно. Девочки, как школа. А, умница отличница. Света ходит сейчас ну, в шестом классе, но ну, мы в прошлом году обнаружили талант у себя. Там внизу на капитана и Оксаночка старшая. Вот там внизу на нее сбила на Так, девочки, как здесь? О, тут кто-то постарше живет уже. Вот она складывается вот в такую вот трубку. Ну, потекает, <связ Hum> потекает, просто. Ну давай. Ну ему уже четыре, не скажешь. Это пять. Шеф в школу надо идти. Ну мы еще на него задержимся, потому что он только Я купила, мы просто снимла, но уже не подходит. Вот она. Мы запускаемся. О, телефон, да?

Вже 9, а потім вже хай навіть разом. Так їм зручніше, вони друг другу допомагають. Ти друг другу допомагають. Хтось трошки лініш, ліні, лінивіший, хтось трошки е, більше знає. Ну, він зараз, хоче бути поваром і хоче отримати. Ю... Інтернет і мова і все своїх... буде знаєш. Нелегка робота, там же це вдома там щось приготувати, я сам полюбляю такі справи. А там, коли там треба швидко, якісно і на велику кількість людей, це нелегко. Такі тісні зв'язки між мамою і дітьми. І у нас, подивіться, в кожній дитини є своє своє ще? робоче місце. Як вони його утримують. Мама, в мене не підняття, все Понятно, все гарно. Так, mm -hmm. И что, далее из Испании, его вино... А, вы ездили в Испанию, да? Нет, они сюда приезжают. А, они сюда приезжают. Ага. Yeah. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Хорошо, ребят, Все, нормально у вас красиво, чисто. Mm -hmm. Да. Комп'ютер є. Особенно 6 метрів. Сергію, я хочу ми вже зімку пішку. Було свято, я вже не пам'ятаю яке. Так от він так украсив торт, що ми зайняли перше місце. Сергію ані Картофель. Открываем ведьма, и все через кухонное все. Спасибо. Приходите. Если вы, если вы хотите ответить на у нас там будет возможность любые семьи, у которых есть проблемы в городе Броварас или в Броварском районе.